Расходятся, сходятся нити идей, а судьбы, как судьи, карают людей. Кому больше чести фортуна сулит? Коль первый безвестен, второй знаменит. Герои бледнеют, ликуют рабы. Никто не умеет уйти от судьбы. Ей милость не милость, что черепа смех. Ее справедливость – загадка для всех. Ей любо не любо, табу не табу. В лукавые губы целую судьбу. Александр Клейн. Здравствуйте. Много лет я пишу дневник. Иногда перечитываю его. Удивительно, но чаще всего там встречаются записи, где я фиксирую свои переживания. И оказывается, очень редко я пишу о радостных событиях моей жизни. Видимо, в минуты радости не возникает желания писать. И наоборот, когда становится плохо, хочется излить на бумаге все чувства и переживания. Каждому из нас судьба посылает испытания. Важно суметь пережить их, преодолеть. И главное, не впасть в отчаяние. Ведь не зря в христианстве отчаяние – один из тяжких грехов. При встречах с людьми, пережившими ад сталинских лагерей, меня всегда поражали их огромная тяга к жизни, потрясающая сила духа и оптимизм. Философски относиться ко всем событиям, происходящим в нашей жизни, вот искусство, которому хочется научиться у людей, познавших мудрость бытия. Января газета «За новый север» открывалась стихами Виктора Савина «Спасибо товарищу Сталину». Так за все, за счастье молодое, нашей жизни солнечный простор, шлем тебе сердечное, большое, от души спасибо, Сталин, Йорт. А 10 января газета опубликовала информацию ТАСС о переписи населения в Коме АССР. Как она проходила в Коме АССР. Вот там есть такие строчки. Развивается хозяйство республики. В Ухтинской тайге вырос новый город Чебью, окруженный сотнями нефтяных вышек. Здесь пробурены скважины для получения радиоактивных вод. Созданы каменноугольные шахты, радиостанции, заводы. За эти годы из Коми народа вышли артисты, писатели, сотни и тысячи инженеров, техников, врачей, учителей, агрономов, мастеров леса. Так начинался 1937 год, год большого террора, 60 лет которого исполняется в этом году. И сегодня мы с вами в литературном музее имени Ивана Алексеевича Куратова на вечере, посвященном памяти жертв политических репрессий 1937 года в нашей республике. И вот сейчас по решению правительства и главы РК у нас будет создаваться книга памяти жертв политических репрессий. Она будет называться «Мартиролог покаяния». Это будет государственная работа за счет государства. И с моей точки зрения это правильно. Это должно было сделать именно государство, а не общественные организации. Поскольку именно государство уничтожило миллионы людей, и именно государство и должно выполнить последний долг перед этими людьми, не только восстановить их доброе имя через реабилитацию, но и увековечить эти имена. Наше же дело, дело представителей общественных организаций, всемерно участвовать в этой работе.
Москве шли политические процессы, бывшие лидеры партии и государства признавались в несуществующих грехах, а 1937 год не так шумно, но потихоньку катился и по провинции. Его волны, может быть, не такие крупные, разумеется, достигали и Коми края, и от того, что они были не такие уж и крупные, они не становились менее страшными. Вот передо мной подсчеты, произведенные по некоторым спискам репрессированных 1937-1938 года. Один список опубликован в газете «Красное знамя». Это те, кто был реабилитирован в 1991 году, по закону 1991 года. Второй составлен архивистами ФСБ, те, кто осужден особым совещанием. 1937-1938 год. В этом списке 1200 фамилий. 1200. Из них было приговорено к высшей мере наказания, то есть расстреляно около 900 человек. Около 900 человек только за один год. Причем это не все жертвы этих страшных лет. Сюда многие не вошли. Кто эти люди? Кого безжалостно расстреливали в то время? Ну, во-первых, не будем забывать, что Коми АССР было одним из самых страшных мест в СССР того времени. Это лагерный край. И в 1937 году уничтожали прежде всего здесь лагерников. По особому приказу 409 НКВД сюда были направлены такие изверги, как Кашкетин, лейтенант госбезопасности НКВД, который должен был навести в лагерях порядок. Этот бандит, по-другому его назвать я затрудняюсь, потом он сам погиб в лагерях. Этот бандит провел чистку Ухто-Печорского лагеря. По, наверное, тоже неполным сведениям, с его легкой или тяжелой, точнее, руки было расстреляно 2500 человек в Ухт-Печлаге. Стреляли в основном политических, расстреливали только за то, что не покорился. Участвовал в голодовке — под расстрел. Что-то говорил, расходящийся с линии партии — под расстрел. 2500 человек. Наверное, и фамилии их пока мы точно все восстановить не можем. А еще были аресты, страшные аресты среди местного населения, коренного. Ведь почему так запомнился 1937 год как год большого именно террора? И 1937 год был далеко не самым страшным. Волна репрессий нарастала постоянно с 1917 года. Весь этап, весь период, как минимум до середины 50-х годов, правления большевиков можно назвать годами большого террора. Разве 29-й, 30-й – это небольшой террор, когда 1 миллион крестьян были выселены, выброшены на север, Сибирь, в ссылку? Разве военные годы и послевоенные годы – это небольшой террор, когда лагеря пополнились миллионами новых заключенных? В 1937 году Сталин и его подручные уничтожали прежде всего верхушку. Всех, кто, как им казалось, мог составлять опасность не для советской власти, для их власти, для той советской власти, которую возглавляли они. Местная администрация, а заодно били и национальную интеллигенцию. В 1937 году был, например, здесь арестован практически весь состав бюро обкома партии. Безжалостно забирали интеллигенцию, тех самых инженеров, врачей, артистов и так далее. И отсылали их в лучшем случае, если можно назвать лучшим, строить тот самый город Чебью, выросший в тайге среди нефтяных вышек. Построили его заключенные, и построен он на костях заключенных. И угольные шахты появились не сами по себе здесь, а трудами заключенных, в то время и политических, и уголовных. Сегодня мы даже восстановить всех имен не можем. Почти все духовенство в это время было арестовано и пошло под расстрел.
Многие из них попали в лагеря и уже никогда не вернулись. Память их и сегодня сохраняется среди верующих, сохраняется православной церковью. Ведь действительно под корень уничтожалась целая культура народа, его дух, потому что вера народа, заключавшаяся в церкви, вызывала особую ненависть власти. Мне рассказывали, как в Усть-Вымском районе иконами специально выстилали выгребные ямы, чтобы уничтожить даже облик Божьей Матери, Христа и святых. Уничтожались церкви для того, чтобы они не напоминали о вере, о духе народа. Потому, естественно, уничтожались и священники, потому что они были носителями этой веры. Я думаю, что всякий из уничтоженных в последние секунды, минуты своей жизни, наверное, в глубине души испытывал радость от того, что он хотя бы частично возвращает Христу долг, который Он заплатил в свое время за нас, когда Сам себя предал на страдания на кресте. Когда я знаю, что нам угрожают снова разрушить храмы и снова уничтожить все, что даже сейчас с великим трудом мы пытаемся воссоздать, я понимаю, что это те же самые люди, которые эту ненависть еще носят в себе. Они продолжают настраивать и молодых людей, детей своих, чтобы они никогда не примирились с верой, с Богом. Наверное, нам нужно подумать прежде всего, почему это произошло. Газету 1937 года читать страшно, и 1938. Они напитаны ненавистью, напитаны подозрительностью, страхом. Трудящиеся откликались на политические процессы и здесь, и в Москве. Смерть бандитам, смерть извергам. Меня особенно поразило одно письмо, оно стандартное по содержанию, справедливый приговор, отклик на процесс Пятакова, январский процесс 1937 года. Полностью одобряем справедливый приговор военной коллегии Верховного суда над подлыми агентами фашизма, изменниками Родины, пытавшимися отнять величайшее завоевание октября и лишить нас радостной счастливой жизни. Да здравствует наш великий любимый вождь товарищ Сталин. Текст стандартный, подпись: учащие и учащиеся Сыктывкарской начальной школы номер 4. Понятно, что не дети это писали. Писали учителя, и, наверное, и учителя-то сами не писали. Вот. Понимаете, когда такое пишут учителя, вот это действительно, и пишут от имени детей, вот это действительно страшно. Это атмосфера страха, поразившая буквально всех. Не завезли вовремя хлеб в пекарню — вредительство. Сломался трактор трелевочный на лесоповале — происки фашизма. Плохо с ошибками написали дети диктант, да еще, не дай бог, ошиблись в написании фамилии великого Сталина. Учителя — бандиты и вредители, учат детей фашизму. Это, может быть, смешно было бы это читать, если бы не знать, что за этим последовало, что учителя эти пошли по этапу, что начальник лесопункта был расстрелян как фашист, что незадачливый начальник отдела рабочего снабжения, не завезший вовремя хлеб, вскоре оказался в Воркутинском лагере с кайлом или лопатой в руках. Вот этот страх 1937 года – это, пожалуй, самое страшное последствие большого террора. Тысячи расстрелянных, загубленных бессмысленно жизней, и вот этот общий страх, порожденный 1937 годом. Нам об этом забывать ни в коем случае нельзя. Если забудем, это может повториться.
На месте зон свои торчат, мхом покрываются, и без имен кресты молчат и набок валятся. Не гляди в окна, покрытые наледью, не люди рой гонит конвой лагерный строй. Ой, тундра моя, бедная, промороженная, пой, тундра моя печальная. Это бесцельное кольцо кружит меня в себе, спета цепным кольцом кандальным отходная судьбе. В белом льду стынет бездонною прорубью замкнутый круг, злая петля, запад кольцо. Пой, тундра моя, бедная, промороженная, пой, тундра моя, печаль моя. Ой, тундра моя, бедная, промороженная, ой, тундра моя, печаль моя. Добрый вечер, дорогие друзья театра, дорогие сыктывкарцы. Весь коллектив театра, оперы и балета горячо и сердечно приветствует вас на нашем большом празднике, гала-концерте, бенефисе любимого артиста театра, народного артиста республики и заслуженного артиста России Юрия Гловацкого. Бенефис посвящается 30-летию творческой деятельности и 60-летию со дня рождения. Вся творческая жизнь Юрия Гловацкого связана только с Государственным театром оперы и балета. 30 лет яркий и щедрый талант Юрия Леопольдовича служит людям. Имя Юрия Гловацкого хорошо известно не только Сыктывкаре и Республике Коми. Его прекрасный лирический голос нередко звучал по городам России, Москве и Ленинграде, Украине, Латвии, Казахстане, Болгарии, Финляндии, Германии и Австрии, Нижнем Новгороде и Саратове, Казани и Астрахани, Мордовии, Удмуртии, Чувашии, Карелии и Мурманске, Северном и Южном Кавказе. Юрием Гловацким создано более 70 партий, много жанровых ролей в музыкально-театральном искусстве. И сыграно их более 600 раз. Встречайте дорогого юбиляра, выходит на сцену солист Государственного театра оперы и балета Юрий Гловацкий, маэстро. А люблю
Во всех юбилеях есть что-то грустное. Может быть, потому что подводится какая-то черта, и она подчас кажется окончательной. Еще грустнее бывает от того, что о человеке вспоминает только в момент юбилея. Это всегда особенно грустно. Но речь пойдет о человеке, о котором вспоминается постоянно. Как-то получилось так, что это вообще был, по-моему, первый певец, которого я заметил, когда я приехал сюда после окончания консерватории по распределению. Я пришел в театр, и в этот день шел спектакль, его уже давно нет на афишах, спектакль, который называется «На Илыче». Это опера Якова Перепелицы. Между прочим, очень хорошее сочинение, очень яркое по музыке, полное, ну, просто замечательных номеров, но которое напоминает часы, которые созданы, сделаны, но не тикают. Там есть лишние персонажи, там есть лишние какие-то линии. Словом, хорошая по музыке, но слабая по драматургии сочинения. Но в частности роль, которую играл Главатский, молодой, может быть, даже юный, можно сказать, это было почти 30 лет назад, Главатский, он играл роль Василия. Вот она как-то сразу запоминалась. Это был лиричный и в то же время очень мужественный человек. Человек, в котором сочеталось причудливо и героическое, и что-то такое теплое, беззащитное. Это, я должен сказать, относится к персонажу, которого исполнял, которого пел Главатский. И в большой степени это относится и к самому артисту. Именно сочетание такой вот беззащитной лирики и в то же время героизма, это, в общем, стилистика самого Юрия Леопольдовича Главатского. Награждается Юрий Леопольдович Главатский, солист Государственного театра оперы и балета, за большой вклад в развитие музыкального оперного искусства в республике Коми. Ну, тут указаны года. Остальные названия так опустили, потому что лауреат государственной премии тоже звание признания нашего Коми народа, вашего творчества. Я вам вручаю с удовольствием. Я являюсь поклонником этого певца и этого артиста. Еще знаете почему? Потому что за его спиной ощущается школа, настоящая вокальная школа. Ведь удивительное дело, тенор, особенно в наше время, это считается голосом, ну, не очень, может быть, ярким, не очень запоминающимся. Сейчас в опере, пожалуй, главенствуют баритоны, баритоны с их низким, красивым голосом, или басы. А тенор, а между тем нельзя забывать о том, что тенор 17, 18, 19 век – это главный голос в опере. Это человек, который несет героическое начало, это герой-любовник. И, скажем, тот же самый Ленский – это нетипичный тенор.
любил. Он мне единой посвятил рассвет печали жизни бурной. Огонь, я тебя любил. Тебе единой посвятил рассвет печали жизни бурной. Желанный друг, сердечный друг, приди, приди. Желанный друг, приди, я твой супруг, приди, я твой супруг, приди. Приди, я жду тебя, желанный друг. Приди, приди, я Куда вы удалились, золотые дни, Он удивительно гибкий человек, человек, который может примирять. Ведь театр – это организм очень взрывной. И будучи, предположим, председателем месткома, как это сложно было существовать между коллективом и администрацией. И если бы, наверное, существовала какая-нибудь, вот придумали бы какую-нибудь республиканскую согласительную комиссию, вот и детище новых времен, я бы, если бы зависело от меня, председателем такой комиссии назначил бы именно Главатского. Вот представьте себе, это, можно сказать, гений консенсуса, я бы сказал. Человечески он очень остроумный человек, с ним очень приятно общаться. А время, когда он работал директором театра, ну, не знаю, я лично вспоминаю как довольно-таки золотое время. Ведь представьте себе, что театр возглавил человек, который более 20 лет отпел в этом коллективе и продолжал петь. И его тогда тандем с Еей Петровной Бобраковой, главным режиссером, даже, лучше сказать, не тандем, а, пожалуй, дуэт, по-оперному, если выражаться, был достаточно плодотворным. И именно при нем родились вот эти фестивали Сыктывкар Тулыс. Он был один из соавторов этой идеи вместе с Бобраковой. Есть такой анекдот, не анекдот, притча, не притча, но будто бы Господь Бог выстроил артистов, которые попали к Нему. Он говорит, ну хорошо, сказал Господь, пусть лучший из вас сделает шаг вперед. И все до единого артиста сделали шаг вперед. То есть каждый артист считает себя считает себя единственным и правильно считает. И вот эта обстановка вот заставляет быть все время такой, знаете, на грани каких-то острых моментов. И вот Главатский один из немногих, пожалуй, людей, моих знакомых, который никогда, по крайней мере при мне, никогда ни о ком не отзывался дурно. Вот это удивительное качество доброжелательности помогает ему существовать. Я по существу, вот если меня сейчас спросили, а вот что он любит, кого он любит, кого он не любит, я не мог бы сказать, кого он не любит. А кого любит, я, наверное, назвал бы огромное количество.
Это человек, который влюблен в жизнь, человек, который влюблен в театр. Вы представляете себе, 30 лет отпеть. Я слушаю этого человека, и мне нравится, что даже нота, которую он поет на пианиссимо, она всегда перелетает через оркестр, а это одно из самых великих завоеваний, может быть, оперного певца. Может быть, те, кто приходили в театр, им случалось встречаться с таким явлением, когда певец поет, у него широко открыт рот, он очень сильно жестикулирует, а голос с трудом доносится. Вот Гловацкий, вот я начал говорить про его школу, про вокальную школу, владеет такой школой. Самый тихий звук, который он говорит, обязательно доносится до нас, даже если мы сидим в последнем ряду. И поэтому я хотел бы, чтобы то, что поет Гловацкий, а он выступает не только на оперной сцене, но и как концертный исполнитель, всегда доносилось до сердец, до ушей, до душ тех, кто приходит в театр. Тайный страстный, о, друг мой прекрасный, выйди на балкон. Как красив, словно небо атласный, и звезды ясный, струн печален звон. Озарит горячую паль, и станция великий, огневой жар. Озарит утро прохладный, я петь серенады, буду я стихать. Сегодня я хочу вас познакомить с живописцем Фаруком Буранголовым. Башкир по национальности, он родился в селе Соболево Челябинской области, основанным одним из его предков, Бурангулом, что в переводе означает «древний он». В семье сельского фельдшера было 6 детей.
И все они для забавы делали игрушки из глины. Фарук лепил осознанно и увлеченно. 14-летний художник построил в саду мастерскую, а определил судьбу Фарука, как это и бывает чаще всего, его величество случай. В деревню приехал профессиональный художник, зашел в мастерскую и был поражен изобилием глиняных игрушек и картин, в основном копии с холстов знаменитых художников. Окончив Челябинское училище, Фарук, гонимый жаждой открытия Севера, приехал в Усинск, где прожил 17 лет. И этот приполярный город стал соавтором замыслов его живописных произведений. Как бывает тогда, когда по 20 лет ребятам тесно уже в своем кругу, в смысле, когда круг уже замыкается, и тратишь время в большом городе, чтобы находить друзей, объединяться, соединяться. В смысле, как бы и интересно уже, и в то же время одно и то же. И как бы начинаешь искать себя, и в то же время вроде бы они ни при чем, может быть, сам, в тебе какая-то причина. Вроде и контактный, вроде и что-то еще другое. Но в то время очень много кто куда уезжал. Всегда кажется, что где-то интересно. Мы воспитаны на шестидесятниках, на песнях, на романтике, на фильмах. Ну, в принципе, всегда раньше на выставках появлялись, и, по-моему, даже гораздо интереснее были работы тех, кто-то откуда-то что-то привозит. Мы-то этого не знали, мы думали, что они там живут. Они все были москвичи, все писали «Север» или «Ледовитый океан». Масса всего. Конечно, разочарование, что там нет оленей, что это современный город. Это что-то похоже на репортажи из БАМа и откуда. Ну, первое разочарование было очень серьезное. Потом уже пришлось искать север уже оттуда. Скорее всего, до сих пор еще тот север, который я как бы представлял для себя. В 11 лет Фарук преподавал в школе искусств, занимался с талантливыми детьми, близкими ему по духу. Работа давала возможность экспериментировать, позволяла накапливать собственный жизненный и творческий опыт. А по вечерам он подолгу работал в мастерской, воплощая свои идеи, замыслы в живописных холстах. Помог ли тебе педагогический опыт в твоем творчестве? Да, наверное. Не то, что, наверное, а все как бы оттуда. В смысле, ну что мы знаем в 20 лет? Я же как бы шел преподавать просто, чтобы создать эту атмосферу, именно творческую. Все-таки вокруг была оформиловка, как мы его называли. И там, в том ритме, как бы после вот этого шрифта рубленного, нерубленного, плакатного, в смысле кисть поворачивать на живопись или мысли, было сложно. А с детьми это как-то разница-то в возрасте небольшая была. И как бы твое детство тут рядом, и как бы ты еще и учитель, и в то же время вот эта робость, страх, и в то же время огромное желание создать эту атмосферу, которая от тебя зависит. Это очень важно. Мне кажется, уйти оттуда, по-моему, самая серьезная была проблема. Это после 11 лет работы. Но надо было, потому что есть один вариант, когда азбуку прокручиваешь, как бы ты там, я не люблю слово «новатор», и что там по новой. В общем-то, я стал очень консервативным в конце. По-моему, это совершенно логично. Педагог должен быть консервативным. В хорошем смысле. Но это стало неинтересно как бы мне уже. Ну, оттуда я уже как бы было бы нечестно оставаться там и больше времени мыслить о своем, и не отдавая себя еще детям.
просто элементарно уже начинаешь понимать, что в тягость, а не писать свое не можешь. Художник – это профессия или образ жизни? И какова роль художника в современном мире, в современном обществе? Профессия или образ жизни. Со временем это как бы уже стирается грань между профессией и образом жизни. Можно обставлять все как-то так, чтобы совпало. Не знаю, я уже давно не задумывался. И в принципе, и как бы это, и как хобби, ну самое такое главное в твоей жизни. И в то же время все, что остальное, как бы само собой разумеющееся, которое надо делать честно, хорошо. И как бы я вижу себя как живописец, остальное все как бы, ну не главное вроде бы, и в то же время надо относиться, или себе говорить, как будто бы остальное главное, а это не главное. Не получается иногда, и все это настолько уже не имеет смысла как-то об этом думать. Она настолько, в смысле, размышлений в эту сторону уже нет. Не помню уже, когда это было. Все как-то само собой идет и идет. Бывает яма, ничего не идет, нигде не идет. Ну ладно. Все равно что-то вытаскивает. Работа, идея, я не знаю что. Может быть, то, что для тебя не главное, так работа другая совершенно. Она тебя вытаскивает в это. И в принципе, я не знаю, идешь и идешь. Состояние там такое, ну не важно. Это, сегодня об этом как-то я не думаю. Вот так, наверное. Ну, мне кажется, что вот по сравнению с многими художниками, ты чувствуешь себя в настоящее время довольно твердо стоящим на ногах. Чем это определяется? Ну, не знаю. Внутреннее равновесие, по-моему, независимо художник, ты не художник, приходится все равно с этой реальностью сталкиваться и решать эти проблемы. Тут, наверное, есть, как бывает временами, для себя я давно определил, что я вот кукла-неваляшка. Если вынуть стержень, все. Вот чувствовать вот это внутри. Вот это ощущение, наваждение, что тебя вынули этот стержень, как у куклы-неваляшки. Вот это было одно время. Потом вот восстановить, получить снова этот стержень, как бы груз для устойчивости, и не утратить. Бывает какая-то вот ситуация, там, не знаю, ну масса ситуаций, получаешь какую-то вот долю как бы вдохновения. И вот желание сохранить, даже вспомнив про это состояние, да, возвращаешь себе. Ну, мне кажется, самое главное – знание. Я не говорю как о художнике знания, а знание как человека. В смысле, я же не могу как в рамки живописца ставить художника себя. Все интересно. Ну, как бы, щадя себя, выбираешь какой-то коридор. От этого коридора тут. И есть вот это ощущение, что ты знаешь, как бы, это. И оно все равно тебя приводит к твоей же профессии, информация имеется. А остальное как будет. Уже в молодости, как говорится, денег нет, а с возрастом приходит мудрость. Имеется мудрость для того, чтобы как-то воспринимать действительность
не знаю, но вот масса приемов, способов отнестись к действительности, какая бы она ни была. Хорошая, плохая. Есть варианты хорошего, но настолько каким-то моментом искушения. Устоять, сохранить себя, в смысле не слишком надеяться на что-то перспективное, на обещанное, на ощущение, что... И вот день построил в мыслях, одел что-то в себя такое, и как бы и тебя устраивает какое-то время, хорошо, потом выскочил из этого, еще что-то новое. Чувствую, что неуютно, ныряешь снова вот это. Есть вот этот стержень. Меня устраивает, иногда не устраивает. Ну, вот внутренний взгляд в себя, он опасен, мне кажется. Это самобичевание и мыслизм элементарный. Это такая вещь, иногда, мне кажется, сейчас для меня, иногда это мешает. Есть тяга к чему-то такому простому, нормальному, понятному. Бурангулов – один из тех живописцев, которые намеренно уходят от натуры, чтобы выразить в своих произведениях мир собственных ощущений. В то же время холсты Бурангулова несут в себе богатую информацию. Они оригинальны, необычны по сюжету, композиции, цветовому решению. Фаруку чужда реалистическая живопись. Он считает ее холодной, как зеркальное отражение. Его внутреннему миру ближе красота метафор и аллегорий. Многие работы – Рождество, Возвращение в ковчег, Страшный суд – навеяны библейскими сюжетами. Домовой – результат поездок по Беломорью. Этот образ стал символом опустевших российских деревень. Трагический исход жизни многих людей, оставшихся доживать свой век в заброшенных селах. Или какая-то вспышка, может быть, чего-то не твоего, похоже на какую-то заразу навязчивую. Может, и это как бы не свое выражаешь. Ну, есть вариант проработать что-то на плоскости. Какие-то наработки. Как говорится, неудача – тоже удача. Я не знаю, сейчас-то мало и меньше всего меня как бы это волнует. Сам процесс письма. Кисть, холст, ты. И как бы уже и не сюжет, не идея, уже переходишь в страшную грань профессионализма. И когда художник уже не думает, правильно он делает, красиво он делает. В смысле, он что-то делает. Идея, не идея, неважно. Вот морает этот холст, и как бы оттуда уже возврата нет. В смысле, от самого процесса. Это, ну, как-то так между собой называется зуд на письмо. Это что-то состояние, ну, не знаю, это очень хорошее состояние. Мне кажется, вот разговаривать про это, вокруг этого, об искусстве, уже нет сил и как бы нет необходимости. Ну, даже через какое-то время становится противно. Порой Бурангулова называют художником-одиночкой. Недостаток информации ощущался при Полярном Усинске. И скитаться Фарук любит в одиночку, путешествуя с этюдником по северу. Азарт заставляет его преодолевать большие расстояния. Из этих странствий Фарук приводит рисунки, мысли, идеи, и начинается работа в святом для художника месте, мастерской. Мне хочется, чтобы ты сказал о мастерской как о творческой кухне и как среде обитания. Я помню, первая моя мастерская, 14 лет, которую я сам построил в саду у родителей. И с тех пор как бы я с небольшими промежутками не бываю без мастерской. В Усинске вот у меня, по-моему, вот это, у меня 8 переездов было.
хотя этого никто не заметил, как бы. Перед отъездом только я посчитал, сколько же все-таки у меня было переездов. Это у меня почти каждые 2 года, 1,5 года, иногда полгода такие переезды. Последняя мастерская, 3 года я работал. В принципе, я много успел в этой мастерской. Я далеко ходил, мансард. Не очень там нравилось. Хотя всякие какие-то моменты были, которые относился совершенно спокойно ко всему этому. Мне это нравилось. Мастерская, я не знаю, ситуация у меня была целый год мастерской не было. Вот. Это ужасно, тем более в возрасте, когда это надо нарабатывать. Год жизни без мастерской, это я не знаю, что это такое. Это инструмент, ну, самый главный для художника. Если бы я как бы вне мастерской, ну, я не знаю. Я просто не представляю, потому что мастерская, ну, это все для живописца. Даже что, пусть там маленькое окошко через рефлекс, не важно. Да все, кто как начинал, все помнят свои мастерские, где ведь тут ведь не до комфорта. Комфорт, когда есть холст, ты, мастерская, и минимум того, что надо. Да, у меня после вот последней мастерской очень трудно получается здесь в плане письма. Размер, не важно. Потому что в той мастерской последней я прокручивал что-то, чего я еще там как бы и не закончил, и как бы я закрыл мастерскую, и все так как бы там осталось. А сюда я их как бы уже не смог привести. Есть эскизы, я все, но эти вещи здесь уже не идут. Существует такая фраза «природа – мастерская художника». Как ты смотришь на эту фразу? Ну, я не знаю, как фраза. На самом деле, она как бы мастерская. Ну, только не надо путать в жанрах, пейзаж там. Не в этом смысле. Для меня как бы природа... Ой, что-то такое, наверное, скажу, что потом самому не понравится. Точнее, как бы в природе мы есть с позиции божественного. Как бы изнутри и снаружи. Как бы в природе, как пространство смотреть, это одно. А есть макро природа, форма. Ну, там все есть. Мастерская, ну, не знаю, божественное начало, вот это как бы истина. Вот суметь рассмотреть его, ну, я не знаю, это настолько... Это космос целый. Не в смысле внешнее изображение или внешнее рассматривание, изучение, записывание, запоминание, а вот каждый раз обновляться через природу. Не знаю, видимо, так. Мастерская, ну, это вообще наше жилище. Как бы мастерская в понятии как помещение, где-то что-то делается, это одно. Все равно, как бы, имея какое-то время базы и зайти в мастерскую, иссякнешь, я думаю, что через какое-то время. Все равно нужно будет вот это выход вот в этот космос. А можно и умозрительно, я думаю, постигнуть. В чем-то. Природа, ну, Господь Бог. Ну, как скажешь иначе? И все-таки почему в твоих работах преобладает трагическое начало? Трагическое. Как бы трагическое как бы остается, а все остальное как бы невидимо. Много. Но это как бы не самоцель, с одной стороны. А когда открываешь много
такого я не знаю. Наверное, это и есть нормальное состояние человека, который прислушивается к своему настроению. Но все равно есть какие-то работы, которые вроде бы внешне драматические, а делаются со светлым лицом, со светлой душой, скорее всего. Но это радостно все равно. Я не знаю. Опять-таки, обкладывать словами, ну, идет и идет. Фарук Бурангулов – удивительный интересный человек и прекрасный собеседник. Спокойный по характеру, он полностью раскрывается в эмоциональной, экспрессивной живописи. Гармония его души с миром, крепкие жизненные устои и принципы являются защитой его от нашего лихолетия. Бурангулов полагается только на себя и свои возможности. Основная тема его творчества – человек, его внутренний мир, боль, страдания, счастье. Работы Фарука приобретаются музеями и коллекционерами. Живописец с удовольствием отдает свои работы в частные коллекции, собиратели которых в первую очередь интересует индивидуальность и душа художника.